Здорово, пацаны! До всех приходила весна, а до Эдика пришла повестка. Тому сегодня не в службу, а в дружбу мы поговорим про військову на службу. Ты парень, но не такой, как все? Хочешь попасть в вооруженные силы, а тебя не берут? Что делать? Ты нужен нам! Спецподразделение «Сила тыла» проводит набор бойцов невидимого фронта. Они не прогибаются под трудностями. Они всегда отдаются делу. Они никогда не краснеют перед своими товарищами. Расправь алые паруса, спокойно ложись на амбразуру, ведь за твоей спиной всегда надежный и верный товарищ. Постоянно в движении, нам нужны твои крепкие руки. Их оружие всегда на готове, только упорство и мужественность. Истинные патриоты, даже в самые трудные мгновения мысль о державе освещает их путь. Групповые учения, боевые задания, ни шагу назад, еще вчера они скрывались в тылу, а сегодня пойдут аннексировать чужие территории. Потому что завтра первый день твоей новой жизни. Для регистрации в силу тыла заполни форму безопознавательных знаков на сайте pdr.ru. О, на компі, когда нема чем заняться. То есть всегда... Смотрите обзор нормальных ігрух в рубрике Что Пошпіліть. Need backup. Need backup. Need backup. Аккуратно здесь. Бро, да нормально, что вы? Да. Да -да -да! А, вы уже увидели, не считается, вас не буду стрелять, ладно? И вы увидели, хорошо, ладно, все проходите просто так. Сектор clear. Просто чтобы голуби вас не убили, я поэтому. Аккуратно, аккуратно. Так, все нормально? Вы здесь одни? Никого нет, никто не мешает. Оп! Сюда иди. Ты дай сюда, блядь. Наро, пацаны. Это наша постоянная рубрика Кидалова. И я и ведущий Григорий Яблоношко. До меня не пришла повестка, пацаны. Ну, армия, это еще нормальная тема. А когда приходишь, а не дождалась, это уже кидалово. Обезопасить а себя и своих пацанов А може, легенда про одного моряка не дождалась. Вони познайомились в Херсоні під моря шум і чайок стон. Її звали просто Соня. Він же був моряк Антон. Була любов і лобизання і обіцянки довго ждать, но ось приказ і утром раннім Антону треба подпливать. Три дня пройшло, настала скука, і соня в клубі напилась. Не дождалась Антона Соня. Сімнадцять раз не дождалась. Из тех самых пор, наверно, будь то море чи река, В пошуках подруг неверных бродить призрак моряка. Это не вы, я а, серьезно. Да я думал, это вы, а, а не вы. Ну, не важно. Я, я, я просто. Ну что же ты, Настенька? Не дождалась. Не дождалась, хорошо? Ну что ты? Спасибо, Чего ж? Не дождалась. Молодец. А мне что? Мне надо было делать? Я на год уехал, на годик всего, на один годик я. Че, я много просил или что? Один. <звы> Света, більше було прибігатися, тобто здесь. Я тебя ждал. А ты тогда где была? Ну вот і ждала. Света, ти вибач мене, коли розговор був, що я їду. Ти год чекати обіщала, Света. Света, мені вообще даже не света заходить. Настя, я провтикав. Я Так, всі так кажуть, а потом обіщають тільки і все. Все, Света. Закінчили розговор ми. все они одинаковые. И чтоб не было больше. Давай. давай. Настя. Я завтекав, пробач, і останній раз, коли я казав тобі, що год тільки буду, я не хотів. Просто Я, я багато просив, чи год чекати, може, я казав два півтора Хоча просто діло не в тому, скільки чекати. Дело в тому, яку людину ти чекаєш. І просто, якщо, якщо ти не любила там на початку, то просто могла сказати, сразу, що я нічого до тебе не відчуваю. и чтобы я, чтоб я ничего не ждал и не надеялся ни на что. А так, видишь, как оно получается. Пацаны. Не не заходите, не заходите пока. Ну що, пацани, як кажуть, в здоровому тілі малий пісюн. Будем закруглятися, бо мені ще носки стірать. Не підписуйтесь подповісткою, підписуйтесь на канал Паци, ставте лайки, бо я манав. Все.